Всем привет! В сегодняшнем видео я расскажу, как настроить систему локализации в вашем проекте на Unreal Engine 5.6. Я буду показывать на примере своего проекта. Именно это игра хоррор в жанре survival horror. Если кому-то интересно, на канале есть девлог по созданию этой игры, и также страница в Steam уже в публичном доступе. Можете переходить и добавлять игру в виш-листы. Сразу покажу, как это будет выглядеть в итоге. Если вы правильно настроите систему локализации, у вас можно будет прямо в движке во время работы редактора без необходимости запускать игру переключаться между языками, которые настроены в вашей игре. Вот здесь в верхней части виджета вьюпорта, да, есть такая кнопочка со значком глобуса. Вы можете здесь переключаться между языками, и у вас автоматически будет меняться сразу язык. И теперь как это настроить все дело? Вам нужно нажать на Tools и выбрать Localization Dashboard. У вас открывается такое окно. Слева вкладка, есть слева вкладка и справа. Слева у вас идет список всех таргетов, целей, которые у вас будут в системе локализации. По умолчанию уже одна есть создана. Она называется Game. Вы можете создать новую, либо использовать ту, что есть по умолчанию. Если вы нажмете на нее, у вас правая вкладка обновится под конкретно ваш таргет. Вот здесь появляется вкладка Game. И теперь здесь непосредственно вы работаете с настройками локализации. В первую очередь вам нужно выбрать нативный язык или родной для проекта. Как правило, это выбирается английский, если вы рассчитываете на мультиязычную аудиторию. Вам нужно нажать здесь на этот кругляшок. У вас движок спросит подтверждение, выдаст подтверждение о том, что действительно ли вы хотите выбрать этот язык нативным. После этого вам нужно будет нажать Add New Language, и здесь уже добавляете языки, на которые вы хотите переводить вашу игру. После того, как вы добавили хотя бы один язык, нажимаете Getter Text, но перед этим нужно еще кое-какие настройки сделать. Во-первых, нужно дать движку понять, где именно искать текст. За это отвечает галочка, определенные галочки. Вы можете выбрать Getter from Packages, то есть искать текст из ассетов, да? Либо из текстовых файлов, либо из метадат. Да? Ну, как правило, используется из ассетов. Нажимаете здесь на эту галочку, включаете, разворачиваете список. И здесь вам нужно указать настройки, где именно искать эти ассеты. Вы можете использовать пути, то есть нажимаете здесь плюс, у вас появляется элемент массива, и здесь выбираете путь к папке, где у вас лежат все ассеты, которые нужно перевести. Сразу скажу, что система локализации считывает текст только из переменных типа text и не видит переменной типа string, поэтому если вы хотите показывать какой-то текст в игре, вам нужно убедиться, что этот текст эта переменная имеет тип text, а не string. Здесь вы можете исключить определенные пути. Также вы можете здесь указать, какие именно расширения ассетов использовать. Далее, и какие классы исключить. В моем случае я исключаю класс enum, потому что если его не исключать, то система автоматически подхватывает все эти файлы и также переводит текст в них. Если вы не намерены показывать enum игрокам, то можете смело исключать этот класс. И также есть галочка «Исключить дочерние классы». И есть еще галочка «Собирать текст только editor only». Да? Если вам нужно, то ставьте ее. После того, как вы сделали все настройки, настроили все, как вам надо, нажимаете кнопку Gather Text, либо «Собрать текст», и движок у вас появится окошко, и движок будет искать текст. После того, как завершится, вы сможете здесь редактировать полученные списки. Вы можете нажать здесь на эту кнопку у нативного языка, но тут все будет без изменений. Слева и справа английский и перевод будет одинаковый, потому что этот язык нативно переводить не нужно. Но в этом окне есть три вкладки. Это Completed, завершенный перевод, Untranslated, не переведенные, и Needs Review, те, которые нужно пересмотреть. В нашем случае нас интересует другая вкладка, точнее язык, на котором мы должны перевести все. Нажимаем здесь эту кнопочку. И у нас точно такое же окно открывается. И здесь как раз-таки вам нужно уже переводить весь текст, который собрал ваша система локализации. Те же самые три вкладки, не переведенные, завершенные и которые нужно рассмотреть. Я здесь уже все перевел, поэтому они у меня во вкладке Completed. То есть нажимаете здесь два раза, пишите, либо нажимаете Ctrl-C, Ctrl-V и так далее. Также вы можете импортировать и экспортировать эти переводы. Допустим, вы нажимаете «Экспорт».
Translation, да? Вы выбираете язык. По умолчанию он у вас сразу открывает папку, где это все хранится. Вы можете экспортировать это все в текстовый файл и потом его редактировать, как вам надо. Например, так, давайте... ну это у меня старый вариант, да, здесь ничего не переведено. То есть вы здесь пишете перевод. Давайте я вот так закрою его сейчас. Я нажму сейчас экспортировать. Экспорт. Хранить. Меняем. Сейчас произойдет экспорт. То есть, если у вас пустой файл, если переводов нет, то у вас там будет только нативный язык, а перевод вам нужно будет вбить вручную, либо использовать какие-то сторонние сервисы, приложения. После того, как вы отредактируете этот файл, можно будет нажать импорт и импортировать этот текст, и он у вас автоматически все сделает. После того, как вы настроили здесь перевод, рекомендуется нажать Count Words для того, чтобы движок подсчитал список количества слов, которые у вас подлежат локализации. Когда у вас все тут будет совпадать, то есть количество слов, и 100% будет написано, что 100% перевод завершен, вы можете нажать Compile Text. Движок скомпилирует все эти данные, запомнит их и будет использовать уже непосредственно в самой игре, если вам нужно будет, либо в движке, в редакторе. И теперь, после того, как вы это все настроите, у вас здесь можно будет переключаться между языками. И также я покажу вам, как это можно в рантайм, да, менять язык. 2 ноды вам понадобится здесь. Давайте я открою виджет. Нода для того, чтобы получить текущий язык. Get current culture. Она вам возвращает данные типа string, которые эквивалентны вот этим вот аббревиатурам N либо RU. Таким образом, вы можете на старте игры получить текущий язык и для этого настроить какие-то виджеты, слайдеры, да, переключатели и так далее. А если вам нужно вручную поменять, то есть реализовать смену языка в настройках, да, например, вы вызываете ноду setCurrentCulture. И точно такая же переменная типа string сюда подается, либо N, либо RU, либо какие-то другие языки, которые у вас есть здесь. И в целом, если вы хотите проверить, как это работает, напоминаю, что нужно запускать игру либо в режиме Standalone Game, либо уже запаковывать проект и запускать его отдельно, вне редактора. Если вы будете запускать в редакторе, либо даже отдельное окно, да, редактора, все равно это не будет работать, а будет работать только Standalone Game. Не буду ждать, пока весь уровень прогрузится, я нажимаю сразу паузу, захожу в настройки, переключаюсь во вкладку настройки языка, нажимаю поменять, и теперь у меня весь текст поменялся на русский, в том числе и меню паузы. Если я выйду в главное меню, то и главное меню у меня тоже будет, инвентарь. И давайте также, например, я выйду в главное меню, и главное меню у меня сейчас также на русском, индикатор загрузки тоже на русском, текстовый. И точно так же я могу обратно это все поменять на английский. И весь текст в игре, который настроен в системе локализации, будет автоматически меняться. На этом видео все. Напоминаю, что игра — это основной проект, которым занимается сейчас этот канал в активной разработке. Все цели, все ресурсы направлены сейчас на максимально быструю разработку и полировку игры. Не забывайте переходить по ссылке либо в описании видео, либо в шапке канала, переходить на страницу в Steam, добавлять виш-листы, следите за разработками и пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и до встречи в следующих видео.